Так кацави. вы же по-русски разговариваете. Я не про Петровский. А не по вы никак не... Я что вам хочу сказать, дорогие люди. Если вы мне там скажете этот старый кацап, вы мне ответите, как по-украински пестрый. Куда он Скажите, вы не пестрый. Ну, напишите в комментариях, как буду пестрый по-украински, да? Петрович, а вы потом скажете, как будет пестрый в конце? Скажу. Скажете? И тебе скажу. Мне когда там в 90-е годы руховцы бомбили. Я приезжаю на заводе, говорю, ребята, надо бы шнеки загрузить. На вторую площадку цех стоит. Комбайн не собирается. Один сидит, тут вот тут трезубит. О, коца приехал заправлять. Я говорю, слышь, малой, скажи, как по-украински пестры. Три дня думал, пока не пошел в библиотеку и что-то там нашел энциклопедию. Пестрый по-украински строкатый. Вот это и вам украинец коренной. И что, что это такое строкатый, цехи? Пестрый это по-русски, а украинский строкатый. Подобие доме яркий, ты понял, пестрый, а, а. но не яскравый, кажется, по-украински, mm -hmm. а именно струкатый. Вот yeah. это вам украинский. Oh, я по-украински могу шпарить полтора знака, полтора часа без знаков прибивания. Дайте мне какую-то возможность, стану и буду такой речь винить как Ленин двойневика. <laughs> вы меня не остановите. <laughs> <что вы> <laughs> вот Троиц, просто смотреть. топчик, я вам я говорю. говорю.